Итак, 12 число. Мы красим камин. Красим камин специальной краской. Какая-то черная краска. Термо. Типа термо. Вот, и мы сейчас будем вкручивать. Ну, что внутри вот эти вот. То, что мы не проберемся никак. Ох, клево, да? Ты видел, как? Тут прямо у нас пескоструй. Вот. А потом то, что у нас останется, потому что черная краска, это есть такая в банке сразу. И получается, тут огонь, это термоустойчиво. Если взять обычной краской, то будет очень неприятный запах. А если такой, то будет нормально. Фу, и доверяем это. Давлет, приступай. Вот, уже покрасили. Сегодня вот у нас уже кухню немного подкрасили. Вот. Понемногу приходит все в порядок. Из упадка приходит в порядок. Дом, конечно, желтый смотрится офигенно. И вот уже ступени. Вот уже видите, черным покрашено. Уже стало интереснее. Вот здесь получается уже повесили телевизор. Здесь такая одна зона. Здесь вторая зона. Здесь вот получается кресло эгоист. Ну и соответственно все в таком духе.